Долго там еще прыгать будете? Да, гости. Гости у вас, да? И что дальше? Мне завтра на работу, блядь, с утра. Иди давай, отдыхай. Кого отдыхать? Я ж ментов вызову нахуй. Че мешаешь? Сейчас скоро вызову. Вы давай вызывай. Давай, сейчас, подожди, подойдет. Давай вызывай, говорю. Вызываю. Давай вызови, сука. Поганцы, блядь, ебаные нахуй. Пидор, езжай, сука, в свою Киргизию, говно, блядь. Ты говоришь? В Киргизии своей будешь говорить, что мне делать, понял? Черт, блядь, поганый. У нас гости, нахуй. Сколько надо, столько и будем, блядь, что это самое. Шуметь, нахуй. Он вышел? Что ли? Да? Гости, блядь. Я говорю, мне завтра на работу, говорю, тварь, блядь. Завтра я зайду. Мне, говорит, похуй, нахуй. Сейчас, говорит, ментов, говорит, вызову, говорит, нахуй. Сколько хотим, говорит, столько и будем шуметь, блядь. Они ментов вызовут. С какого перепугу? Я не знаю, у меня записано все. Хорошо записал? Да? Завтра пойду к этому. Я сегодня... Это что за хуйня-то, ебаный в рот, Я а? сегодня заходила, его не было. Я не могла его дождаться, он где-то болтался с администрацией. Иди, говорит, отсюда, он нахуй, говорит. Представляешь, гандон какой. Тварь поганая, сука. Он пьяный, что ли?